Я зажег свой костер. Я зажег свой костер. Пламя вспыхнуло вдруг и широкой волной разлилось вокруг, и рассыпалась мгла в беспредельную даль. С оттекченной груди, отгоняя печаль, безнадежная грусть, в тихом треске углей у костра моего стала песней моей. И я весело так на костер свой смотрел, вспоминаючи грусть. Тихо песню запел, я опять подо мглой. Мой костер догорел, в нем лишь пепел золой. От углей уцелел снова грусть и тоска. Мою грудь облегчи, и печалью слегка веет вновь издали. Чую, будет гроза. Грудь заныла сильней, и скатилась слеза на остаток углей.